Сейчас стало модно делать такую ровную, четкую, дисциплинированную проводку, где каждый электрик и прораб друг перед другом выебываются. По сути, можно как Человек-паук вот так вот накидать проводов. А вместо щита на 100-500 автоматов в каждой конфорке сделай такой маленький, обычный, на 3 тумблера. И все так же будет замечательно работать. И выйдет гораздо дешевле. Вот такая хуйня.